Здравствуйте, дорогие малыши! Сегодня мы покажем вам и вашим родителям, как делать увлекательную пальчиковую гимнастику. Для этого нам понадобится детская ладошка и взрослые пальцы. Твоя ладошка– это пруд. По ней кораблики плывут. Твоя ладошка как кружок, а сверху падает снежок. Твоя ладошка как тетрадь. В тетради можно рисовать. Твоя ладошка, как окно, его помыть пора давно. Твоя ладошка, как дорожка, а по дорожке ходят кошки. Вот такая простая зарядка. Делайте сами и показывайте, как делать своим деткам.